Всем привет! Ролик о стиралочке. На самом деле, недавно, недели 3 или 4 назад, а может даже уже пару месяцев, у нашей машинки такой характерный звук. Ну вот, слышите? Такой вот звук непонятный. Посмотрел ролики в интернете, ничего интересного нету. Очень много всяких разных приходится видео смотреть. И на самом деле сказать, на что стоит обращать внимание изначально. Есть 3 или 4 варианта решения данной проблемы. Первое. Обычно в барабан самой стиральной машинки может попасть, например, косточка от бюстгальтера. Ну, я там даже видел видео, как мужчина вытаскивает из стиральной машинки данную косточку. Но это не наш вариант. Я посмотрел фонариком. И ничего, в принципе, интересного там не было. Другой вариант. Это, там, не знаю, уже какие-то механические истории, там, где требуется вызов сантехника, там подшипник трется, еще что-то. В одном из роликов увидел такой интересный вариант, когда мужчина снял заднюю крышку. Просто снимается. У меня Samsung EcoBubble 6,5 килограмм. Сзади такая крышка есть. Соответственно, на 4 винтах крепится. Винты с помощью шуруповерта. И очень просто оказалось, если вот покрутить нашу стиральную машинку, мы слышим, что вот этот вот звук идет от самого натяжителя. Собственно, мы сняли крышку. Сзади у нас, соответственно, ролик и натяжитель. Вот здесь слышно характерный звук, который издает машинка. Ну, почитал в интернете и вообще, в принципе, посмотрел, что есть специальная смазка для натяжителя цепи. Скорее всего, сама резинка, но, как вы знаете, в машинах есть такой, тоже такой ролик, и периодически тоже, если очень долго машинка ходит, этот ролик либо требует замены, либо определенных смазочных материалов. Вот, здесь, скорее всего, просто требуется смазать его. Скорее всего, придется просто смазку купить и обработать натяжитель.